Если нужно провести ночь без палатки, а на улице стоит мороз в 20-30 градусов, опытные путешественники разводили таежный костер Надья. Надья – это таежный долгогорящий, а точнее тлеющий костер, который чаще всего используется для ночевки в лесу, без спальника и палатки, в зимнее время года. Главная особенность Надьи – длительное горение. Это самый долгогорящий костер, который не требует частого подбрасывания дров, а при правильной организации горит всю ночь и позволяет человеку без лишних хлопот переночевать в лесу при низких температурах. Отодвинув верхнее полено, естественно, можно приготовить пищу, в моем случае какао. Вот с расстояния даже 50 сантиметров очень тепло, невозможно сидеть, несмотря на то, что это мини-версия таежного костра, все равно очень горячо. Так что не забываем, подписываемся, ждем новых роликов.